Представьте себе такого маньяка, преступника, который заключен на пожизненное заключение. Он отбывает пожизненный срок и постоянно встречается с сожалениями. Он утыкается в стены камеры и понимает, что если бы он вел себя по-другому, он бы не попал сюда, он бы прожил иную жизнь. Но ввиду его действий в прошлом, он сейчас заключенный, и он страдает от того, что его жизнь пошла коту под хвост. И кажется, это удел преступников. Всем с детства говорят: не будь преступником, не будь убийцей. И тогда сожаления не постигнут тебя. Но вот представьте обычную домохозяйку. Дети выросли. Муж не интересен. И она также в 4 стенах, в богатом доме, мучается от страдания. Ей тоже, как и преступнику, кажется, что она прожила не ту жизнь, неверную жизнь, выбрала не тот путь, не того мужчину. Все у нее случилось не тем образом, который ей бы хотелось. Некоторые к 40 годам пускаются во все тяжкие. Им кажется, что сейчас они могут освободиться от этой веревки никчемности, от этой не их жизни и, наконец, заскочить в правильную, в осознанную жизнь. И тут случаются разведенки с 4 прицепами. И они идут на курсы дыхания маткой. Они начинают собирать вокруг себя таких же неудовлетворенных жизнью разведенок. И как бы ты ни жил, вот это вот страдание, вот эта вот тоска рано или поздно подкрадывается. И именно эта тоска делает жизнь невыносимой. Именно эта тоска, именно это страдание самое важное, самое ценное, что мы можем получить от жизни. То, что ты называешь тоской, это стук бесконечности в твою жизнь. В твою жизнь таким образом, через вот эту тоску, через муки совести стучится бесконечность. Если в этот момент отключишь внутренний диалог и погрузишься в это чувство, ты сдвинешь точку сборки сначала в безжалостность, а при дальнейшей практике и дальше. Доброй ночи.